Молебен для осужденных, отбывающих наказание в Волновахской исправительной колонии поселка Молодежной в Донецкой области, провел священнослужитель и еромонах Евлампий. В светлый праздник крещения он призвал всех пришедших в православный храм к смирению и покаянию. Но прежде чем начать праздничный молебн, в колонии состоялось открытие купели при храме, после чего священнослужитель осветил воду. Ой, Ордон, не крещающийся тебе, Господи, Стройческое вися поклонение родителям. Глаз извест больше тебе, возлюбленного тебя сына именуя. И дух, виде голубине, извест больше все утверждение. Являйся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Отец Евлампий прочел проповедь о великом таинстве освящения воды, пожелал всем здоровья и терпения. В этом году в традиционном обряде крещения с заходом в воду приняли участие 100 осужденных. Многие верят, что такая процедура дарит здоровый дух и мощь тела на весь год. Поделитесь своими ощущениями. Ну, ощущение такое, что заново родился. Вода холодная? Нормальная. Несмотря на мороз и ледяную воду, настроение у всех было праздничное, никто не заболел. Наоборот, все преисполнились благодати и были рады прикоснуться к таинству. Значение духовно-нравственного воспитания осужденных неоценимо, ведь именно вера помогает очиститься от грехов и твердо встать на путь исправления. Религия является основным средством исправления и перевоспитания осужденных. Да? И как вы уже знаете, отмечалось, на территории колонии с 2005 года действует храм. Действительно, очень было разумное и рациональное решение принято руководством колонии построить такую купель, чтобы вы, находясь здесь, в местах лишения свободы, могли принять в таком обряде, как крещение, ну непосредственно да, участие, окунуться, почувствовать себя набравшимся сил. Среди отбывающих наказаний немало православных верующих, для которых праздник крещения является одним из наиболее значимых в году. В этот день осужденные с особой радостью шли в храм колонии Георгия Победоносца помолиться о прощении за содеянное и покаяться за прошлые грехи. Ника Пимонова, Первый муниципальный.